Не должно быть у Украины Черноморского побережья. По моей команде на счет три. Раз, два, три! Так, почалось. Взрывы. Так, почалось. Мы столкнулись с такой проблемой или ну, несуразностью, неопределенностью. То, что мы, имея флот, воюем на море с государством, которого флот не имеет. Я уж не знаю, кто там, Министерство иностранных дел, Министерство обороны, Кремль. Он, он ждет-то? Да он просто не может ничего сделать себе. Давайте будем честны, без ханжества. Нет ни инструментов, ни воли. Победим? Ідеть спецоперація на Україні. А ми русське з російських городов тікаємо. чому так? парадокс, да? Да, -да, да? Дорогі друзі, продовжуємо із захватом спостерігати за розвитком подій на Росії. Дружини російських військових льотчиків з міста Енгельса розповіли журналістам про погрози, що надходять їм та їхнім родичам. Алло, Сергей Александрович, это правда, что в 19, 195 квартире убийцы живут? Вот хотел поинтересоваться у вас. Правда? Да. И как да. Э, быть убийцем? Не ну, совестно? Не знаю. Не совестно по мирнику, а Это с того света, что ли, звонит? С этого света. С кого знает. я убил? Решил, Людей невинных ты убил. Кого я убил? Ну ты же делал боевые вылеты на Киев. Чего ты взял? Я знаю точно. Ну, допустим, даже и делал. Ну не допустим. А ты за... дел... заходил с оружием в мой э, поселок, где я родился. Ты в курсе, что я в Донбассе родился? Ну и Ваши... что? Ну, так что и что вы пришли. Русские, русские зашли первые. Подожди, а, подождите, а кто зашел да. первым? Русские зашли вы туда. Захватывать Донбасс в 2014 году. Территории вам, сука, мало. Страна огромная, нахуй, вам, блядь, еще, Понимаешь? Вот ты лично ты нахуя делал это. Лично ты. Смотри, лично ты, лично ты участвовал. В боевом вылете, при котором погибла куча мирника, реально, вот куча мирника погибла. Вот. как ты себя после этого чувствуешь? Зачем ты это вообще делаешь? Это возмездие. Это возмездие. Возмездие том, кому, понять, блядь? Детям Кому? маленьким, женщинам, против блядь. Бою, мы против. А против кого? А куда она улетела, ваша хуйня, блядь? Куда улетела, блядь? Какая хуйня. Которая знаешь, дома что? разрушила, блядь, Киеве. Знаю. тебе сказали? Подожді, ви 8 літа встрелювали Дане. До Хто перший бомбити Донбас? Невідомі вже кілька тижнів поспіль залишають написи на будинках і дзвонять пілотам. Авіабас в Енгельсі, звідки регулярно вилітає стратегічна авіація, яка запускає крилаті ракети по Україні. Вірю в те, що українська розвідка рано чи пізно встановить усіх причетних до масових вбивств. Просимо вас підписатися на наш канал та залишити коментар з приводу даної ситуації. Це допоможе у просуванні цього відео. Та не забудьте поставити вподобайку. Це не прогнози, а це то, що вже случилось. Тому можна по-разному відноситися. Можна вважати, що всадники апокаліпсиса вже в путі. И вся надежда только на Господа Бога, на Всевышнего. Уступил следующий вопрос? Проблема с родственником. Не знаю, как помочь. Не могу убедить обратиться к психиатру. Работает на ответственной работе. Стала замечать некоторые отклонения в ее поведении. Никаких волшебных слов, чтобы опетить пациента с бредовым расстройством, обратиться к психиатру нету. То есть вот каких-то особенных вот приемов, и так далее. Собственно, критерии бреда, про бред поговорили уже неоднократно, критерии бреда характеризуют то, что человек относится к своему состоянию без критики человеку невозможно убедить или переубедить в отношении его бредовых заблуждений, в его бредовых идей. Они являются абсолютными доминантами. Всадники апокалипсиса уже в пути. А ось еще один приклад путинского героя. Мешканец села Лопатино у 17 лет забив до смерти 9-летнюю дитину, а далее все за сценарием. Вербуванием в язнице, война и снята судимость. Это было давно, скажем так как там говорили убийца я хорошо пускай так же думают когда это в наших интересах все можно делать если это нам выгодно все бы сделал бы чтобы вернуть день назад и не произошло бы ничего ну, и я бы никуда бы не Ну, я хлоби сидіти і нім не воював воював. Ну, може бути як от, тільки по попов'язки. Ну що, лопатинці? Відчуваєте велич, а гордість, а любов до путіна. Чи спокійно ви тепер будете ходити по селу та чи з чистим серцем відпустите дитину гуляти? Он зтрічав вот этого керівня. и увел его в так называемые у них там деревни дальние сады, то есть по сути это в лес. Мальчик умер от черепно-мозговых травм. На похороны я, правда, ходила, когда привезли гроб сюда. Он его измолотил до такой степени, что там они его вот так вот обмотали, как мумию. Но вы считаете, что ребенок, а я считаю, что убийца, раз он убил этого малыша, ни за что, ни просто. Что он ему сделал? ничего за слово убил. На этом человеке вообще э, числится два приговора оба за убийство еще раньше вот этого случая с мальчиком, он в состоянии опьянения избил женщину до такой степени, что она умерла от черепно-мозговой травмы. Чи героев войны не САДЖАЮТЬ? Правосудя по-путински. Яка краина, такие герои. Я можу вийти в деревню, один притію всім. Ніхто ніч теж не посмотрить на мене з касим взглядом. Може, я цього просто не замічав. Не надо мені боятися. Я доб я добрий чоловік. Прекрасні времена. Ріна. у пропагандистів знову підгорає зе клоуни чомусь здивовані, що багато хто в Криму зливає інформацію. Зсу вони буквально істерять, але не можуть усвідомити, що Крим це Україна. І хто радісно зустрів російські прапори на півострові, охоче вторять Кремлю. Їм відчайдушно хочеться почувати себе переважною більшістю. При цьому є ті, хто залишився в Криму, але публічно не декларує свої проукраїнські погляди. Вони продовжують ходити вулицями, читають соціальні мережі та живуть власним життям. Тож активізується рух опору, другий фронт з деокупації Криму. Активісти руху розклеюють листівки з антивоєнними закликами, проколюють колеса автомобілів, чиї власники підтримують за фашизм, малюють у громадських місцях українську. Символіку пишуть на рублях антивоєнні гасла та чинять інші види супротиву, проте надалі обіцяють діяти рішучіше. Крим це частина українського государства, і ми не, не можемо вмішуватися во внутрішні діла другої До Доокупація Криму обов'язково станеться. Незабаром ми це зробимо усі разом. А на сьогодні, все до нових зустрічей. Прямуємо до перемоги.